Когда Муслиму исполнилось 9 лет, мать забрала его в Вышний Волочок, где служила в театре. Он навсегда полюбил этот неброский, уютный русский городок, его простых, доверчивых людей. Здесь мальчик впервые узнал, что такое русская душа. Там он продолжил занятия в музыкальной школе. Интерес к театру вскоре вылился в то, что Муслим увлек ребят идеей организовать кукольный спектакль. К тому времени он уже немного лепил, и сделать кукол для небольшого спектакля «Петрушка» для него не составляло труда. Ребята достали почтовую коробку, смастерили из нее сцену, сами написали текст, и марионетки на ниточках разыграли короткий спектакль минут на 10. Детям хотелось, чтобы у них было все как в настоящем театре. Они даже брали за билеты деньги. Фантики от конфет. Муслим прожил в Вышнем Волочке около года и по решению матери вернулся в Баку для продолжения музыкального образования. Главное дело его жизни началось с итальянского фильма «Молодой Карузо», в котором великого неаполитанца озвучивал Марио дель Монако. На даче у дяди Муслим каждый день мог смотреть лучшие фильмы – трофейные, старые, новые, и те, которые еще даже не вышли на экран. Именно там он увидел любимые арии, паяцев, Тарзана, фильмы с Лолитой Торрес. Его детство проходило не только весело, но и содержательно. Муслим продолжил учебу в музыкальной школе, и его увлечением стало пение. Продолжать учебу в музыкальной школе Магомаев не мог. Пение увлекало его настолько, что другие предметы стали отвлекать, и он перешел в музыкальное училище. В оперном классе он подготовил отрывок из «Мазепы» Чайковского. Это был первый оперный спектакль Муслима. А затем вышел студенческий спектакль «Севильский цирюльник». Жизнь в училище кипела, поощрялись концерты, практика, ребята много выступали. Магомаев навсегда запомнил свой романтический настрой, так как занимался любимым делом, а педагоги не ограничивали свободу студентов. Солнца золотого зимы скрыла пелена, и между нами снова вдруг выросла стена. Ночь пройдет, ясное, знаю, счастье нас с тобой ждет. Ночь пройдет, пора ненастное, солнце взойдет. Солнце взойдет, ведь птицы перестали свет звезд коснулся крыльев. В час грусти и печали ты голос мой услышь. Ночь пройдет, наступит утро ясное, знаю, счастье нас с тобой ждет. Ночь пройдет, пройдет, пора ненастное, солнце взойдет. Солнце взойдет. Солнце взойдет. Солнце солнце взойдет, солнце взойдет, солнце взойдет, солнце взойдет.